Доброе утро. Сейчас 19 января, воскресенье. Недавно наступил официальный рассвет. Я нахожусь около мостика все с теми же задачами. Следить и наблюдать за теми, кто заходит или заезжает в луг, чтобы в случае чего предотвратить браконьерство или нарушение правил охоты на животных. Я пока что разведу костер и буду дальше наблюдать за тем, что происходит вокруг меня. Поехали. Никого. Ну да. Ну, по крайней мере, с 7 утра. Ты с 7 утра тут? Ну да. А машин тоже не было? Не видел. Ну хорошо, спасибо. Люди съездили на берег, посмотрели немножко и, видать, возвращаются обратно в село. Поехала черная лада. Сегодня крещение, поэтому очень много людей, ездят к речке. Некоторые на рыбалку, некоторые просто с берега посмотреть на реку, некоторые, наверное, покупаться. Зато сегодня довольно тихо, выстрелов слышно не было, и к нам особо подозрительных никто не заезжал.